Продолжим видеоблог. Мы остановились с Валентином. Вот он, Валентин Литвинчук. Еще раз. Профессийный спортсмен И мы много разу закончили с ним на, на, на ось такой мячик Если у нас в принципе, скажем, там нету да вот так, такой атрибутики, пульки, да, да каким образом нам снять, вот по-быстрому снять боль в области там, поясничного отдела, в области больших мест там, ягодичных, да, там когда-то тазобедренные болит? И давай представим себе, вот мы сидим за компьютером, уже просто замахались, уже все болит. Вот, я например, хочу вот, присесть сейчас. Да. У нас э, спортзал, поэтому, понятное дело, тут табуреток нету, но представим что вот этот табурет, да, и каким образом нам создать отток крови, например, от ягодичной мышцы. Нам ее надо растянуть. Угу. Каким образом, вот в таком седе, мы растянем ягодичную мышцу. Скажем левую. Я закладываю ногу, вот как мы привыкли да, там сидеть, и смотреть, что. Да. Да, вот. Обычная вроде как поза. Но э, людей зажатых это будет вот так. Это неправильно. Вот так. То есть мы должны положить ее как раз вот в область боли. Ну, я правильно поклал? Вот, так ты и... положил ее сейчас вот на пятку. Ага, а Я, я строго... буду больше болеть колено. Вот таким вот образом. А, вот так, да? То есть я уже немножко ее натянул. Ну, я обичуваю, это И я, я... Чуваю, да, и я потом... начинаю делать наклон. Только я начинаю делать наклон, не сутулясь, там, пытаясь а коснуться вы, но... плечом. Да. Я это пытаюсь сделать, опираясь на ногу, нога не уходит в сторону. Ни в коем случае. То есть нужно поиграться и найти положение, где ты почувствуешь конкретно. От можна я спробую. Ну, те, що ти зробиш, я впевнений, а те, що я зроблю, і те, що глядачі зможуть зробити, тримають кульку. Значить, <кхід> правильно я поклав? Да. Давай. Я давай, вам скажу, давай, що іскали. стояти було навіть легше, ніж зараз пройнятися. Чуть чуть більше от эту ножку пяточку туди да, да. І починай помаленьку наклонятися вперед. Можна ліву ручку купити і послати її вперед. Я, можу. я просто боюся, що ти мене... там... Я навіть скажу где. Ти знаєш, ні, ось тут тут. Угу. Вот. Первая минута больно страшно, да. А потом, а так да. знаешь, как говорят вот, тренера по гимнастике, если мы возьмем резинку от трусов и так подергиваем, ничего не будет. А мы должны ее растянуть и подержать хотя бы две минуты. Отпустить, она будет длиннее. Угу. Поэтому. Вот, знаешь, вот зараз, э, попуская Биль, э, ну, ведь чутя на е, але э, стоял уже приятно, ведь чутя и повильно э, треба... Конечно, и поменяли положение. Сики, Засиделся в обеденное... Каждых два часа. Каждые два часа. Каждых два часа, каждых полтора часа, вот так вот по две, по три минуты, ты всегда можешь посидеть достаточно спокойно. Зачастую поясница болит из-за того, что зажата сесть задняя поверхность бедра. Угу. Ну, вот эти банальные, знаешь, наклоны, они тоже очень хороши. Угу. Но, как правило, как это происходит? Ну, или ну, <laughs> колени, ну очень же больно. Это я, честно тебе скажу. Да, так вот, стянулись? Вот... Класс. О, да. Вот, нет, вот так. Так не пойдет. <laughs> как с резинкой. Угу. Смотри, закладываю, я ложусь, ножку выровняю. Оу, выровняй. Смотри, а ты вперед ее пошли. А. О. О. Сначала <laughs> будет так, ляг, ляг, ага. расслабился. Смотри, о, как да. только там минутка прошла, ты уже немножко попривык. По чуть-чуть, на себя, раз. Потрошку и задержали. Резинка, Как, как вожжи, да, а. как, как будто ты на наездил. А. Дальше, смотри, снова сюда. А. Ну я не могу, ну его. не надо. А, а. а ты Но. показывай, ну, ты показывай. Ты чувствуешь <laughs> вот здесь. Вот. Не то, что вичуваю, вот, а. вот это и есть класс. А. Ты знаешь, чем а. растянутей мышца, в хорошем смысле этого слова, тем лучше у нее ток крови. Чем лучше у нее ток крови, тем быстрее она восстанавливается. Чем быстрее она восстанавливается, тем быстрее она набирает результат. Вот, давай, я уже выше ногу поднял. Вот мы с тобой, да, болтаем. Угу. Тем временем у тебя ножка да. идет. Но вот эту ножку тоже нужно держать, стараться ровнее. И поменяли. Угу. Поменяли. Ну, для початку снова ж таки с початку так. Ну, я уже, может, трошки больше поднял. Ну, какая-то нога, там, она да. должна быть более растянута. А чему либо у меня? Ну, ты же правша. И а. ты правую ногу всегда грузишь больше. Я Естественно, не. она более жесткая. Угу. Вот это понятно. Поставил локти, взялся за затылок, угу. голову пропустил как можно ниже и такие легкие, знаешь, давление собственным телом я проваливаюсь просто а -а. вниз. Ручки соедини вверху угу. вот, и голову вниз. А, -а, -а. а если у тебя будет еще какой-то помощник, ты же сам в офисе не работаешь и ты хорошего парня попросишь чуть-чуть тебя придавить. Хороший чуть -чуть. парень, не надо так давить. Ось э, цей комплекс прав, який ему показували. Три много... всего лишь, да? Египтяне ну, растянули. что э, я минулого разу, і цього разу все це для того, щоб э, ну, нейтральний. Як ты, ты підіймаєшся, я відчуваю, як віде усталость уходит, Во-первых. Вот, ну, э, реально э, сразу. Э, сразу э, головные боли станут значительно меньше, потому что чаще всего это проблема сосудистого ну, характера. Ну вот тут так, затыкают. За, за Конечно, зажатость. Же... Приток есть, а только а нет. Тока нет все, сон плохой. І пішло, поїхало. Нірне розіні, там ну вся ця штука. Гінаємо тіть е лікарства, а лікарство що делають? Лечить не ні. Ну якщо у вас будуть якісь запитання, як розтягнути своє тіло, як провести себе в форму, не викидаючи багато грошей. Е я і Валентин вам цьому допоможемо. Ставте свої запитання. На цьому поки все. Дякую. Да?